Как всегда, Бог, Христос Воскрес. Бог живой, а мы являемся свидетелями. Этого. Аминь. И когда пастор говорил о том, что э, такая цель, что Бог хочет, что Бог преследует, у меня э, сто, стоял один ответ. Бог хочет, чтобы ты и я мы были его свидетелями. Мы были свидетелями воскресшего Иисуса Христа, потому что Бог, Он умер за всех. Писание говорит, за всех человеков. Я э, зачитаю это. Э -э... А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскрешенных. Мы сегодня свидетельствуем, говорим о воскрешенном Иисусе Христе. Мы сегодня празднуем воскресение Иисуса Христа. И э, мне вспоминается одна история э, о э, Гадаринском одержимом, когда Иисус Он пришел в это селение и встретил такую картину человека абсолютно одержимого, э, который жил в гробах, был свирепый, был такой, которого боялись, боялись ходить даже в той территории, потому что он песновался, бился головой, делал такие страшные разные вещи, что люди не ходили в той территории. Иисус, он оказался там, и он повелел этим бесам, которые владели этим человеком, чтобы они вышли с него. Иисус пришел дать свободу. И он обратился и сказал, выйдите из него. Он не кричал, Он не прорывал небеса, Он повелевался властью. Выйти вон. Эти бесы, они начали молиться Иисусу и говорит, Иисус, позволь нам там, да, вступили с Ним в диалог. Это ответ тем, кто э, говорит, что Бог не отвечает. Бог даже Бесам отвечает. Он добрый Бог. Он, он даже на их молитву, на их просьбу ответил, и они вошли в свиней. И э, это свинное стадо оно сбросилось в круче скручив воду, и э, количество этих свиней или этих э, мерзостей, которые были в человеке, оно было около, сколько там, сколько? Две тысячи. Две тысячи вышло из человека, и они вышли в свиней, и к ним пришли люди. Люди того времени, люди той местности, и сказали, Слушай, нам такой Иисус не надо. Нам не нужен такой Бог. Зачем ты пришел к нам? Зачем то, что у нас налажено, ты разрушил? Ты разрушил нашу форму жизни? Ты разрушил нашу возможность заработка, да? Как однажды говорили, он, он разрушил наш бизнес. Да, мы не можем теперь заниматься тем, чем мы занимались, выводом свиней. Не знаю, почему народ израильский, но вроде бы свиньями особо не увлекался это было нечистое животное и э, люди они не, не употребляли в пищу нечистое животное они занимались таким бизнесом и Новый Завет он говорит о том что Бог очистил не почитай нечистый, да? вымнул бесов со свиньи, будешь есть, все нормально эти люди эти люди они пришли и говорят Иисус, ну нам не надо этого. Можно как-то по-другому. И этот гадаринский одержимый, он предстал перед ними чистым, написано причесанным, умытым, одетым э, и в здравом уме. И они убоялись. Легко принимать человека, которого мы понимаем. А это Вася такой, вот такой, вот такой. А тут вдруг он преображенный, в белой рубашечки, красивый, еще и в здравом уме. Как так? Это вызывает вопрос. И эти люди, они также задавали этот вопрос. Я сейчас не об этих людях. Я о этом гадаринском одержимом, который пришел и говорит, Иисус, я благодарен тебе за то, что ты сделал в моей жизни. Я хочу пойти с тобой. Но Иисус ему не позволил. Он говорит, «Оставайся там, где ты есть, и там засвидетельствуй». Этот гадаринский одержимый, он э, не пошел с Иисусом. Прошло определенное время, и написано, Иисус, он перешел на ту сторону, то есть э, вернулся э, в ту местность, и э, там произошло вот это чудо, которое мы читаем, когда женщина, страдавшая кровотечением, она прикоснулась к ногам Иисуса, к одежде Иисуса, получила исцеление. Когда девочка 12 лет, которая умерла, была единственная, она воскресла, это произошло благодаря тому, что этот гадаринский одержимый, он был там и свидетельствовал. Это бы никогда не произошло. Но на этом история не заканчивается. Однажды, через 40 лет после того, как Иисус Христос, Он вознесется, помните, сейчас открою, когда Он говорит. Первая, первая глава Деяния, восьмой стих. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудеи, Самарии и даже до края Земли. Вы знаете, что нам не нужна сила для того, чтобы зарабатывать деньги. Нам не нужна сила для того, чтобы даже жениться, выйти замуж. Нам нужна сила, Писание говорит, для того, чтобы быть свидетелем. Вот для этого нам надо сила. И Бог говорит, вы примете эту силу, когда сойдет на вас Дух Святой. И будете мне свидетелями. И здесь перечисляется э, о том, что они будут свидетелями. В Иерусалиме иудеи Самарии даже до края Земли. И когда ты читаешь Писание, ты видишь это, как проходит определенное время, еще до того, как храм был разрушен, начались гонения на верующих людей. Они ушли из этого селения, они ушли из Иерусалима э, в Иудею. И потом начались гонения, они убежали в Самарию. И потом оттуда Бог развеял их, знаете, по всему лицу Земли, чтобы они были свидетелями. И вот когда начались эти гонения, э -э, и эти верующие Иерусалима, они ушли из этой местности, и потом вынуждены были идти дальше, они пришли как раз э -э, в Гадаринскую страну. Это было десятиградия, где они нашли прибежище, где они нашли приют, где их приняли э -э, как церкви, где их приняли как верующие, где им оказали помощь, им служили, кормили, проводили служение, заботились о всем необходимом. И вы знаете, кто был э, духовным наставником в этом десятиграде? Тот человек, который жил в гробах. Это был епископ Десятиградия, который оказал помощь этим верующим. Ты можешь думать, что твое свидетельство, оно сегодня ну, незначительное. Но то, что Бог дает тебе лично, оно имеет силу от Бога. Поэтому. Бог он видит тебя свидетельствующим о силе Иисуса Христа. Бог видит Тебя свидетелем. Он говорит, ты будешь свидетелем. Бог ожидает от нас, что мы будем свидетельствовать о том, что Иисус Христос сделал в нас, для нас и э, что Он живой. Потому что когда мы говорим о теологии, знаете, могут сказать нам, а, а, а что там так, а что у вот этих так, а у этих вот так но, когда ты начинаешь свидетельствовать, у человека не остается другого выбора, как либо принять твое свидетельство, либо его отвергнуть. Это его мир ответственности перед Богом. Безусловно, Бог умер за всех, и Он хочет, чтобы всякий не погиб, чтобы каждый принял. И в этом ему, э, хотите, э, так скажу, нужны мы. Он говорит, на вас идет Дух Святой. Вы примете Духа Святого, будете запечатлены Святым Духом, и вы будете мне свидетель. Поэтому Лазарь, который воскреснул из мертвых, который был воскрешен из мертвых, Иисус, он не поспешил прийти, он говорит: хорошо, ей заболел, два дня еще побудем, потом еще два дня пути придем, все будет нормально. Пришли, а он четыре дня во другой. И когда ученики ему говорили, Иисус а чем мы не спешим к Лазарю? Чем мы не спешим помочь? Он же заболел. Он сказал такую вещь. Не 12 часов в дне. Кто ходит днем, тот не спотыкается. И они когда пришли, видят, что Лазарь умер. И многие из них, они подумали, наверное, поздновато. Опоздали. Но Иисус говорит, где положили? Идемте на кладбище. И он говорит, Лазарь, выйди вон. Свидетельство воскресения Лазаря, оно э Произвело такой фурор, что, знаете, вот, когда Лазарь он приходил в какую-то общину, в синагогу, в церковь, я только могу представить, как это было, вот. попробую показать, как это было, но это моя интерпретация, как Лазарь приходит в церковь. «Здравствуйте, браты и я Лазарь, я четыре дня был в Агропе». Вот лежал, чувствовал, как моя плоть, она уже воняет, разлагается. Но Иисус воскресил меня. Вы знаете, Писание говорит, что люди, они веровали не потому, а потому, что воскресший был Лазарь. Многие уверовали благодаря тому, что Лазарь воскрес. Вот каждый из нас, он был мертвый, он воскрес. Каждый из нас где-то был в каком-то роде этим Лазарем. И, это, и, и написано, что эти религиозные деятели, они положили себе на разум и на сердце э, убить Иисуса Христа, и не только Иисуса Христа, и Лазаря, потому что многие веровали именно в Лазаря, через, в Иисуса Христа через свидетельство Лазаря. Вы знаете, когда возвращаешься назад и смотришь, что э, ты вроде бы не был человек с верующей семьи, у меня не было никого верующего э, в семье, э, вот. Э, ну, были разные, но неверующие, вот. не верующие, не, не обязательно плохие, может быть, неплохие люди, но не верующие люди. А сегодня ты смотришь, что Бог делает. Однажды Бог сказал слово такое, знаете, то спасешься ты и весь твой дом. И вот знаете, сегодня с высоты определенных лет я смотрю и могу с уверенностью говорить и свидетельствовать о том, что моя семья, она вся спасена. Моя мама, она спасена. Моя сестра, она спасена. Моя племянница, она спасена. Моя жена, она спасена. Мама моей жены спасена. Папа моей жены спасен. Есть еще кандидат на спасение, но в работе. Скажем так. Вот. Потому что Бог благ. Что хочет Бог, чтобы ты и я мы были свидетелями. Аминь. Не уничижай своего свидетельства. Не думай, что оно маленькое, слабенькое, неспособное, невозможное. То, что приходит в твою жизнь от Бога, это сила, которая может, знаете, как мы думаем, что наша миссия на этой земле, вот миллион церквей построить, верующих. Может быть, твоя миссия, это сказать тому единственному человеку свидетельство Божьей славы, который примет его, станет кем кого Бог использует так, как ты даже себе не мог представить. Поэтому ты не знаешь, какое семя будет лучше. Но Бог хочет, чтобы ты это семя сеял, чтобы ты свидетельствовал о а славе Божьей, чтобы ты говорил об этом всякому человеку, на всяком месте, не боясь, не стесняясь, не переживая только о том, чтобы исполнить то, что Бог хочет, волю Божью. Давайте мы с вами финансами, которые, вы знаете, мне, мне нравится эта история с этим одержим, гадаринским одержимым, когда они по, посвятили это время людям, которые пришли, и они им служили, и они э, жертвовали, и они э, заботились, они обеспечивали нужды людей, да. И мы сегодня в Доме Божьем, мы сегодня здесь. В нашей церкви и э, эта церковь, наша церковь, она многим из нас послужила. И я хочу, чтобы наши финансы, чтобы наша жертва, которую мы сегодня приносим перед лицом Богом, она, она удовлетворила какие-то нужды, она э, послужила э, на, на, на те добрые дела, которые мы, мы призваны как церковь, чтобы послужить. Давайте мы пожертвуем, что кто приготовил. Я вас еще раз поздравляю праздником, даже я не знаю, как это праздник. Вот на украинском хорошее слово Велик день, да? Свято. Свято. Свят. Свят. Велик день. Это великий день. Аминь. Это большой, это огромный день свидетельство воскресения Иисуса Христа. Слава Богу. Слава Богу. благословим, помолимся. Отец, мы перед Тобой сегодня с этими э, приношениями, Отец, радуемся, Господь, торжествуем в Тебе и благодарим Тебя за все. Ты дал нам возможность быть полезными, востребованными в Иисусе Христе, Ты дал нам возможность быть свидетелями Господь Твоей славы, пусть наши уста, пусть наши жизни. Они не умокнут и не перестанут. Я верю, Господь, что э, Ты хранишь нас в совершенном своем мире. И те, кто свидетельствуют о Твоей славе, они особенно, Господь, в Твоих руках. Ты особенно хранишь их и ты хочешь, чтобы много славы, Господь, было на этой земле в жизнях многих и многих людей. Прими наши приношения, Господь которые мы приносим тебе с благодарностью, пусть они будут приятными для тебя, Господь, и полезными для тела Христова, для Церкви, для добрых дел. Благослови каждого, кто жертвует, кто открывает свое сердце, Господь, кто не может сегодня, Господь, дай им эти возможности, вложи это желание и хотение. И, Боже, в этом пусть также имя Твое будет прославлено. Пусть через наше свидетельство, Господь, еще многие люди они придут в славу спасения нашего Господа, примут Его. Своим Господом и станут Его детьми, как и каждый из нас. Благодарим Тебя, любим Тебя и молим Тебя во святое имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу!